Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию, вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было. А що таке? Кремлівський пропагандист Владимир Соловйов вже не вірить, що так зване їх оце СВО йде за планом. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить. Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию. Так, цель. Получилось? Но они к этому стремились. Они стремились, если мы и получилось. это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли? А що далі? Сам Путін насміхатиметься над своїми многоходовочками. А ось інший зет-патріот каже, «Это що, опять нас за нас водили?» Той просто під враженням після інтерв'ю Сергія Шойгу, який визнав, що диктатор Путін пішов на домовленості з Україною та погодився не завдавати ударів по електростанціях. Велико же это Шойгу говорит о том, что, оказывается, шли вот недавно еще вот до Курска, до 6 августа, до вторжения в Курскую область, шли некие переговоры негласные через турецкого президента Эрдогана, в ходе которых, вот, собственно говоря, Киеву предложили, давайте не бить по энергетической инфраструктуре, видите, по торговому судоходству, но они отказались, а потом с Курском стало все ясно. И так перед нами оказывается игра не на победу, а на очередной переговорняк. Не могу, простите, не сумею представить себе, чтобы Иосиф Виссарионович Сталин предложил бы Гитлеру, ну давайте друг другу не будем бить по электростанциям и по заводам по производству горюче-смазочных материалов. Все-таки люди работали на победу, а не на какой-то там переговорняк. А здесь мы видим, оказывается, что такого рода переговоры идут. Вы знаете, да опять вот, это что, опять что нас за нос водили, чтобы сказать, в конце концов, и нас обманывали? Ага, значит, вы решили, что те цели СВО, которые были заявленные в начале 2022 года, их не надо. Вы не надеетесь уже их достичь. Вы не хотите победить, вы хотите договориться. Значит, да, из опасений, что придется проводить мобилизацию. А значит, вы поплыли. Значит, вы, так сказать, это интервью скорее признак, такого вот замішательства. А це ось командир Ахмата Апті Алаудінов і кадирівських солдатів він назвав дівчатками, які здалися в полон Збройним силам України, і заявив, що їх не обмінюватиме. Только должно быть велико ваше заблуждение, когда вы считаете, что я стал бы ходатайствовать или просить, или что-то делать, чтобы вас вытащить из этого плена. На самом деле, я вас вообще никак не уважаю. Я не считаю, что вы заслуживаете вообще даже жизни. Потому что меня удивляет, как вы собираетесь, после того, как вы подняли лапы и сдались как девочки в плен, как вы собираетесь вообще жить? Как вы будете смотреть в глаза своим домашним? Как вы будете смотреть в глаза своим детям, внукам? По большому, даже сейчас вы находитесь в плену, просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убить. Для того, чтобы закончить свой путь, хотя бы теперь мужчинами. Когда вы сдались в плен, вы нарушили обет, из-за чего сразу автоматически вы подпадаете под людей, которые сошли со священного пути. И встает вопрос. Почему вы считаете, что после этого вас кто-то должен вообще вытаскивать из плена? Росія бросить тебе, як всегда, синок. Тим часом зет-патріотичний телеграм вже кілька днів просто гудить через, серйозний скандал. Група досвідчених операторів БПЛА на чолі з колишнім начальником аеророзвідки так званої ДНР Дмитрієм Лісаковським Гудвіном після конфлікту з командиром відправили в штурм. В один кінець. І в цьому штурмі всі вони, включно самим Лисаковським, загинули. Перед смертю він записав звернення і закликав росіян більше не підписувати контракти з Міністерством оборони, бо подібні командири просто не залишать шансів вижити. Меня зовут Дмитрий Иванович Лысаковский. Я записываю это сообщение, находясь где-то на позиции 36 в районе населенного пункта Мемрик. Весь отряд БПЛА дальней разведки был ликвидирован для того, чтобы мы перестали получать актуальную информацию по фронту и отправлен штурмовать.
Наш командир полка с позывным «Злой» Игорь Викторович Пузик несколько дней назад уже доложил о взятии населенного пункта Лисовка. И, естественно, это неправда. Ничего там не взято, туда иногда только заходят наши группы союзников, которые все уничтожают. Эта информация, эта ситуация не уникальна. Так существует по всему фронту. Ложь является абсолютной нормой. Ложь о том, что какие-то населенные пункты заняты, является нормой. Это сообщение, как вы понимаете, я записываю, потому что очень велика вероятность для меня не вернуться из этого штурма. Так вот, запомните, войну надо называть войной, а предателей, которые лгут, надо расстреливать. Иначе войны не будет, а будет договорничок и рыночная экономика. Но это я отступил немножко. Итак, наш расчет дальней разведки, который исправно поставлял информацию, у кого нужно, у того есть, который исправно поставлял информацию о целях на той стороне фронта, был уничтожен Игорем Викторовичем Злым, который является, скажем так, находится под влиянием человека, который напрямую контактирует с западными разведками, который странно как прошел все возможные фильтрации. Я имею в виду Олега Николаевича Владимирова. Прямых доказательств этого несколько. Во-первых, наличие у него связей и родственников на Западе. Он сам родом из Запорожья. Да, он говорит, что в контрах со своими родителями, которые придерживаются проукраинских взглядов. Уничтожен был расчет. Сейчас расчет пойдет штурмовать и, скорее всего, оттуда не вернется. Ухожу штурмовать. Вернусь — хорошо. Не вернусь — посмотрим, расскажем, покажем. Верьте в беспилотную авиацию, верьте в силу ума, верьте в силу интеллекта. Никакая армия, пожалуйста, не ходите служить в МО. Никогда в жизни. Это абсолютно нацидная система. Особенно в донецкие мобилизационные полки. Интеллекту здесь делать нечего, и ничего вы здесь хорошего не добьетесь. Ваша задача здесь и сделать так, чтобы комполка, отчитываясь наверх, выглядел хорошо. Это его личные крепостные, и распоряжается он ими ровно так. Театров пока не устраивал для крепостных, но общая ситуация такова. Не ходите служить в армии. Идите в Барсы, идите в Добробаты. Вот это все. В общем, как бы это сказать, думайте, прежде чем йти сюди. Ну, вже навіть найідейнішим окупантам, а лисаковський окупант зі стажем, то ще з 2014 року вбиває українців. Очевидно, що в армії коїться просто пекло. І все це не має нічого спільного ні з якими там заявленими целями. Для цієї системи росіяни просто сміття. Можно понять, что войну надо сначала выиграть, а потом прибыль-то делить. Сколько раз говорили, воруйте с прибыли, не с оборота. Поймите вы эту простую истину. С поступления. Вот именно. Нельзя воровать со всего, что поступает в полк. Нельзя. І погляньте на ось цей цинізм. Це росіянка, і вона переїхала з Петербурга до окупованого Маріуполя і купила там квартиру під 2% іпотеки, як вона каже, кусочок рая. Да, мы переехали с Санкт-Петербурга. Я с сыном приехала в апреле, супруг в силу работы переехал год сюда назад. И вот мы сюда переехали и решили приобрести здесь жилье, так как 2% ипотека очень доступная. Квартира у нас хорошая в плане планировки, большая, двухкомнатная, 64 квадратных метра, 2 лоджии, хорошая большая кухня, раздельный санузел. В этом плане, конечно, мы выбрали квартиру, которая нас полностью устраивает. Именно вот внешний, да, фасад, двор, он радует. Ты выходишь, газончики зелененькие, да, чисто детская площадочка. И тут даже как-то один сосед первых дней, когда мы переезжали, вышел такой, у нас детки тут бегали, он такой, ну это как кусочек рая в Маріуполі. Будинок для продажу квартир окупанти побудували на місці знесених будинків, які постраждали внаслідок саме російських обстрілів. У мене просто немає слів. Друзі, на цьому все. Обов'язково напишіть ваш коментар, для мене це дуже важливо. І до наступного випуску.